Всем добрый день. Я дядя из чужих домов, хозяин кошки-любимки, и я объявляю для вас соревнование, конкурс. Кажется, вы сделаете такое маленькое и простое дело, но тот, кто его выполнит быстрее всех, получит одну очень серьезную и крутую награду. Вам нужно будет максимально быстро, как только сможете, сказать предложение «Я люблю» и дальше название своего любимого продукта. Давайте, сейчас я буду официально называть вас по имени и фамилии в таком порядке, как я назову. Вы постарайтесь по очереди сказать то, что я сказал вам сделать. И кто быстрее всего скажет фразу о том, что он любит свой любимый фрукт, тот получит одну невероятную награду. Итак, сначала говорит синего-синюшка, потом серова-серунька, потом подаркова-ржунька, а потом самая последняя лаймова-любимка. Поехали! Ура! Я люблю абрикосы, я люблю бананы, я люблю груш, я люблю яблоки. Итак, быстрее всех сказала любимка. Любимка, мы тебя от всей души поздравляем, и ты не поверишь, какую великую награду ты сейчас получишь. Поаплодируем, любимка. Поздравляем, любимка. В честь победы мы тебе вручаем ту самую великую награду. И это... диплом. Ура, любимка, молодец, поздравляем. Как здорово, у меня теперь есть свой собственный настоящий диплом.